братья за Украину. опять о здравствуйте угу. добрый вечер прям почему-то вас вспомнил мы же с вами братья не боже спасибо. не мне мама, мне мама не говорила, что кого-то в детдоме оставляла. Нет. У меня много интересных <с pad academic> произошло? после. Кон... Конту... Контузия у меня произошла большая. А что такое? Как вам понравилось в Украине? Можете ли посоветовать своим друзьям? Сами пусть, Сами пусть решают. Сами пусть решают. Путин правильно сделал, Конечно. что начал СВО. Это его проблема. Да. Я... Я... П -п -п к краянин. Да. Точно? Да. да, именно краянин. О, О вспом вспомнил. А... Мы общались когда-то давно. Общались, общались. Ну, э, года два назад, да? Да, уже два года. Как жизнь меняется. Охренеть. Да. Риф... Пер первый, первый раз, первый, раз мы, первый раз мы встретились... Течет, течет время. Течет время. Первый раз мы встретились, ты был с бокалом вина. Вот такой, знаешь, сидел. Пивко Сейчас пью. Сейчас пивко там. Во. Ну, есть это, перемены. Перемены. Как тебе зустрила, нанька Украина? добро добра добра Как ты. ты жалеешь о том, что ты туда пошел или нет? Нет. Нет? Нет. У меня родич из Парижа. И что? Я к ним думал, доеду. Думал, доедешь. Mm. Угу. Не пустили? Не доехал. Не доехал. Пока. Далее собирается еще ехать? В августе. В августе. Нет, не в августе, скорее всего, в сентябре. Надо, чтобы наши воины доделали незаконченное, правильно? Забали они. Да? Чего? Руку мне, блядь, сломали в четырех местах. Пол ноги чуть не отъели. Контузия была, блядь, какая. Благо прошло все. Угу. Я так Подкрутил нахуй. Нет, конечно, блять, побили меня сильно. Да. Очень сильно. Так а зачем лезть в Украину? Неужели до сих пор не дошло, что там тебя ничего хорошего не ждет? Но работа. Какая работа? Работа приказа. Ты до этого был военно обязан? Конечно. Да? Где yeah. сейчас военный обед? Ну, я с... все время военная обед. Ну сейчас ты ж, наверное, на контракт пошел, думал бабки легкие срубить. Да нет. Блять, как. На эта штука. Нет, сейчас я, если заеду, то через Ахмат. Через ахмат. Угу. Понятно. Ну, я связист, я не тот, кто бегает в окопах, там стреляет. Друга. Угу. Не другие. На лодчик на, на, на лодчик, Выше с, со связи там я не то, кто бегает там с автоматом, там, в окопах, штурмует. Тем не менее, ты принимаешь участие в, в, в оккупации ну, Украины. Ну, в Запорожскую область в основном, да, двигались. Ну, что делать. Угу. Ну я патриот России, что мне делать? <связывается> Россия, <связывается> Россия напала, Россия сейчас воюет с Украиной. Как я могу, как и мужчина военнообязанный, сидеть в стороне? Ну а ты не понимаешь, что тебя Путин в утиль посылает? <связывается> я не был призван. Я понимаю, что ты не был призван. Ты ты одурачен с российской пропагандой. В смысле, какой российской пропагандой? Я пошел добровольно. Я понимаю, что ты добровольно пошел. Но ты понимаешь, что ты преступник или нет? Я никого никогда не преступник. Как никого, никого не преступник? По... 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 преступление я никогда не делал. Как это ты не делал? Ну Ты же участвуешь это... в... В вооруженном бандформировании? Не. Да? Нет, я в СРФ. Ну так это вооруженное бандформирование, это преступники. где они же это, занимаются это, это убийством нет. украинцев, пытаются захватить грабежом, насилием. Ведь это же констати... ну, уже констатация факта. Он международная то, комиссия. То, ондов... то, что я видел, я да. я видел. Никто никого не убивал и не насиловал. Да ты что? Сто процентов. Угу. Ну ладно, я тебе поверю. Ну я не видел. Ни а наверное, человека, наверное, когда, был когда в города заходят разрушенные, то сразу же с цветами, да, наверное, или как? По разному бывает. По разному бывает. Вот в прошлом году в Запорожской области угу. в Токмаке. Угу. Вот женщина, у которой мы покупали молоко, она сказала, что, ребят, лишь бы вы не уехали. О, блин, понравилось ей, да. Ребят, не уходите, пожалуйста, не уходите, не бросайте нас. Угу. А вот, если я не ошибаюсь, ты же где-то там с под Воронежа, да, или в Воронеж? Воронежская область. Да, Воронежская область. Я... Слушай, а как ты относишься к тому, что вот э, война уже потихоньку к тебе добирается? Как к ему Ну, я не думаю, не ну, дро... С помощью дронов, наверное. Ну, пытаются, да, там, летать, mm -hmm. сбивает там. Какие-то прилетали куда-то. У нас вот большой завод там пытались по нему ударить, ничего не не долетело. Серая зона в Это... Белгородской области появилась. Дев девчонку вот поранило возле дома, упал дрон, а, и, я и, я и, я. а окном ее, а окном ее посекло. А я Отвратительно, я. конечно. Ну война. Угу. А, а что делать? Да не, ничего. А как это тебя так контузило? Конечно. Чем? Дрон? FPV заехал в колесо мне, в УАЗике. В Я на УАЗике, в УАЗике ехал. Mm угу. -hmm. ебало прям в этот, Мне пол жопы чуть не снесло. Хорошо я на нее. Него... А в УАЗике чем плохо? То, что ты сидишь на колесе. Угу. Если когда-нибудь видел, да, да, Вазик, да? Вот, он прям колесо у тебя под жопы и прям оно. Я хорошо на нее наехал. Часть этих осколков заехала в бедро. В бедро. Или как Рогозину посекло пятницу. Ну, Рогозина, который позывной космос, мы его сейчас давали, да? Позывной космос. Нет, нет. Ага, нет, нет. Бедро вот я вот уже почти месяц даже уже плаваю, так что все uh -huh. хорошо. Понятно. Но было как бы хуй... uh -huh. я... Я, я даже не знаю. Почти четыре дня лежал без воды. И вот теперь у меня, знаешь, какие страхи? Какие? Я не могу, я с собой всегда с водой Водичку берешь. Яс. У меня всегда сумочка, вот она прям даже вот тут лежит, и всегда там баклашечка с водой. Угу. Потому что в ну, Запорожской области я не знал, что там такая жарища. 40 просто градусов это прям вообще нормально. Угу. Ясно. Я даже не знаю, о чем Муз. тебя спрашивать. Ну, что я тебе могу сказать? Давно как-то я помню. Общались. Да давно мы с тобой несколько раз общались. Просто ты раньше посвежее. Посвежее был. Ну, надеюсь, в следующий. А раз... сейчас глянь, глянь разожрался. Как. Угу. Толстый стал. Да валяюсь, потому что делать нечего. Лежу, жру и только ничего не делаю. Угу. Понятно. Ну, ладно, что я, что я, что я тебе мог сказать? По -посу -посуше, Сле в следующий ветер. раз, надеюсь, тебя увидеть, я не знаю, ну, как минимум, у Золкина. Или просто не увидеть. А я видел, кстати, пару видосов с Золкина. Да. Этот, который там общается с. Mm. С, с... с пленами. Да да, да, по... да, да. Я же да. тебе говорю, что в следующий раз или хотя бы у Золкина тебя увидеть, или просто. Или, может, знаешь, как. Или, может, как показывают, когда FPV ха летит, ну, там последняя. А, -а, -а, -а. да, я, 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 тебе могу даже найти видос со мной. Есть видос с тобой? Как, как да, как на вазике так доехала. Да ты шо? Жестко было, да. Ничего. 66, шесть... шесть... о, нет, не шесть... э -э -э третья танковая снимала. На, -э -э наша третья танковая тебя снимала? Да, да, да. Я укр... Да, укрытка Ясно. Я... Не, -не, дораб... не доработали, пацаны, не доработали. Не, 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 ну и в вп... <laughs> После... А потом еще м -м, гоняли, гоняли вокруг нас, угу. и, а мы в посадке лежали. В обосранных штанах, блядь. Ну, как... Балага не нашли. Ну да. и нафига вот это... В... А Пр... то бы а а сейчас не общались. Угу. Да лучше бы не общались, конечно. Но... <laughs> Блин, вот это вот вообще вот на самом деле вот, вот это вот с этими, с это вообще мешает всей войне вообще всей войне угу. то есть ни с нашей стороны ни с украинской там она вообще все мешает не не мешает ни наступать не обороняться ни вывозить раненых ни вывозить двухсотых ничего не дает да кстати это прям сегодня Короле... королевский этот институт дал отчет ну, я, я слушал у одного аналитика, он так вкратце читал. Там э, описывается о том, что сейчас э, Ну никуда вперед ни, никто не двинется. Не Россия, не Украина. Украины задача. У Украины задача, нет, нет. У вот. задача э, просто перемалывать армию. Всю, российскую. Вообще ни, никто никуда не двигается. Да. да. Вообще невозможно двигаться. Угу. Потому что, ну вот, например, у нас 38-я танковая. Ну, танк не может стрелять. Он выезжает и все. Да. Наверное, поэтому Россия сейчас бережет танки, да, не пускает их. А кстати, а че да, э, да. а вот это мотоциклистов так много у вас появилось? Скоро на самокатах. на самокатах даже я видел, ездят. Мотоциклы, потому что удобно быстро доехать до ЛБЗ. Ты можешь только на мотоцикле. Да. Так те же любой снаряд рядом упадет и осколками сечет. А как, а, а пешком идти? А почему? ну, а эти моторы? А за, а, смотри, <coughs> а смотри, поставлен по мотолыга, мотолыгу вообще распетушат за секунду. Да. Она большая, медленная. Угу. Мотоцикл быстрее. Ясно. Голь Гольфкары вот эти. Катался на китайском гольфкаре? Нет, у нас иранские. Иранские? Да, Иранские. с этим у них вариаторные двигатели. Ну, вообще аппарат лучший. Да. Но <с> я катался на буханке. Угу. Понятно. Потому И... что я под артой служил там. А вот ребята, кто на передок едут, они они, да, вот, вот есть иранские вот такие вот баги классные. Они на них гоняют. Это ты в 38-й бригаде, да, ты говоришь? В очень. Нет. Нет? 38-я армия. А, 38-я армия. Угу. Ясно. Может, у тебя ко мне вопрос. За, за например. Да? Я же обычно вас просвещаю. Меня просвещаешь. Ну, вас лично. Да нет. Меня просвещают. Зачем? Это я. Про смарт. Смарт. Да, да. Кстати, ну и как. Снаряды. И есть, как? Вообще. Есть смарт-снаряды или нет? Нет. Не? Нет. Нет. Есть теперь, есть теперь и в пивихе. Mm. Который вообще а все. А Хаймерсы тоже все... есть. Ну, говорят, что есть. Mm. Я не видел. Плохо. Ну, в следующий раз внимательнее смотри, чтобы были. Обязательно надо, чтобы ты увидел, как Хаймарс прилетает. Ну, Запорожку... Поделишься впечатлениями, ну, каково оно, когда Хаймарс прилетает. А может мне распетушить там в куски? Может быть. Да и, ну и по делу, может. Нет, ну слышать, слышу, мы как-то, но но это вообще единичный случай mm -hmm. то есть это как как у нас говорит военные байки mm -hmm. где-то прилетал там yes. Хаймерс, с этими знаете с вольфрамовыми шариками yeah. шариками и он там вот прям Понятно. А, род, а родные твои... Ну, у тебя есть жена, там, дети, нет? Жена, две дочи. Да. И как они относятся к тому, что ты. Че, ну, чем ты занимаешься? Ругают. Ругают. Ясно. Ну, ты им объяснял, зачем оно тебе надо? Нет. Не возможно. Не. Невозможно объяснить. Невозможно объяснить. Нет. Такое впечатление, что они у тебя в здравом уме. Да? Да. У меня <свят> вообще мама-то сама из-за Запорижья. Офигеть. Мама с Запорижья? Как <свят> Капец. С Новым Ага. И, это, и ты, получается, а мама у тебя в Украине или нет? Нет. А, нет, ты забрал ее к себе, да? Mm. А, я. Ну, родственники же, наверное, по-любому в Украине есть. Много. Много. И ты вот это идешь их убивать? Надеюсь, не встретимся. Ага. Да. Ну, что я тебе могу сказать? О, опять связь переживалась. А, нет. Да, война, а это же просто политические вот эти вот, разногласия. Не, это не политические разногласия. Я, поверь мне, уверен, что мы а, один народ. Не, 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 не. И, и просто это. Политическая башка. Политические разногласия. Это не политические разногласия, еще раз тебе говорю. Это, э, а от, это одна страна хочет уничтожить вторую, другую страну. А украинцы защищают... Ну, Россия хочет уничтожить Украину, а Украина защищается. Кто тебе такое сказал? Что значит, кто тебе такое сказал? Почему ты думаешь, а зачем что Россия... Расс... А зачем Россия напала на Украину? Зачем? Р решать политические разногласия. Да это не политические разногласия. Еще раз тебе говорю, у нас нету каких-то спорных территорий. Украина хочет просто завоевать Украину. Я Ой, вот забыл. Россия, Россия хочет завоевать Украину и все. Зачем? Я не знаю, так хочет. Вот когда мы жили раньше, помнишь, душа в душу. В 10-м. Да. До, до 13-го года жили душа в душу. В тринадцатом году вот мы жили, душа в душу. Да. Ну, что? Пока, кому Россия, было, по, пока Россия не напала на Украину. А, а пока не напала, жили же душа в душу. А пока не напала, жили душа в душу. Видишь? И могли бы и жить. Могли Это бы. Ну, а зачем Россия напала на Украину? Решать по задачи. Ясно. Хорошо, ладно. Я, кстати, этот... что, третий танковый передать? Привет. Да, скажи, что они <связываются> Не, Не-не-не, они классные пацаны. Они классные пацаны. Единственное, что да, немножко доработали. Но я надеюсь, что в следующий раз уже они, А ну... в сентябре у них будет еще шанс. Хорошо, хорошо, да. Я надеюсь, что я тебя уже тут больше не вижу. Слава России. Да, зиглядь я стекловатый. Э -э у нас дуже долго с ним история спелкувания. Перший раз я його зустрів. Він такий з бока, Я не пам'ятаю, чи на цьому місці він був, чи ні. Він такий сидів, такий весь гламурний. У нас розмова така була там. І тільки-тільки в Україні почали присилати смарт-снаряди. Ну, тоді ще були вони ефективні. Зараз кажуть, що ефективність впала. Якщо раніше вони там десь відсотків 80 влучності було, то зараз там впало до 6%. Що вони взагалі ну, їх реп перебиває. Ну, він такий сидів на умняке. потім десь пропав, і за якийсь час я його зустрів, і він був поранення руки. Бо це, що він все розказує, це я йому принаймні вірю, бо воно якось так все ну, знаєте, виглядає дуже правдоподобно. І це, в нього було поранення руки. Він казав, що він пішов воювати. Ну, на, знаєте, не знаю, чи десь збереглися в мене ці відео, чи ні. От. І от знов його якийсь час не було, і знову, бачите, зустрів його і контузія. Не знаю, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Цікаво з тих, хто має військовий досвід, чи дійсно це контузія, ну не актерська гра, я сподіваюся. Ну, і бачите, він каже, що є навіть відео, як в нього влучає дрон, як ну, що третя, третя, ця, третя танкова бригада. Я не знаю, є у нас така чи ні. Ну, коротше, ну, а хлопцям, якщо. он не сбрехал, то нужно буде допрацювати. В серпні месяце будет еще такой шанс. Я надеюсь, что больше я его не побачу.